Друзья, всем привет! Ну что ж, завтра в 20.30 відбудеться матч у испанской лалізі, третий тур Жирона. У себя вдома на стадии Монтеви, педопечные Митчелла прийматимуть Севилью. И сегодня я хочу поговорить про Жирону, про Севилью. Ну, друзья, давайте по порядку. Во все, ми з вами, друзі. Давайте да, будемо говорити по порядку. ймовірність на перемогу подивимося. 39% вважаючи переможе Жирона, 32%, вважаючи матч завершиться в нічів, і 29% вважаючи. Ну да, якраз то 39% вважаючи переможе Жирона, 32%, вважаючи переможе да, І 29% друзі вважаючи, що мач завершився. В ніч. Якщо брати останні 5 матчів, то у Жерона тут є солідна перевага. 4 перемоги з Жерона, одна перемога з Сивільлі. беремо матч 1 травня 23-го року, то Жерона виграє з на стадіоні Рамон Санчес Пісхуан з рахунком 2-0 хуапне. Хуапне та, да, та Кастильянас. Забивали переможні м'ячі за Жерону. Потім. 26 серпня 23-го року один 2. Жирона промогает Севилью, Эрерата Гарсия забывал и промежный мяч, и Гудель забыв за Севилью, это сезон 23-24. Найкращий сезон Жироны в истории, третья позиция, на секундочку, да, в Ла Лиге, третья позиция, Лига Чемпионов. 5-1, 21 сентября. 24-го Горку Жирона разгромила Севилью, хитрик Артема Довбика за 6 хвилин. Гол Виктора Цыганкова, это гол Кристиана Стуани. Правильно, если Жиро не перемогу, За или забыла Фрамера, неимоверно Жерона. Точно же поминаю ту то Жироно, день выглядела просто неимоверно. В сезоне 23-24 тути команда на вид долгий час была, даже за чемпионство в лалике. Ну, знаете, третья позиция, это было что-то неимоверное для Жироны. А в сезоне 24-25 Жерона перемогая 1 Вересня. Майжерик прошел 0-2. Мартин Руиц забивали. А остальный матч завершился перемогу с Севильей. 18 сентября, 25 года команда играла. 1-2. Севилья перемогает. Жирона контролировала первых падей. Выигрывала 1-0. И все шло к очередной победе Жироны. Но Севильцы так собрались. И гол Сауля Нигиса и Луки Бакия Принеси Сивільцям перемогу. І Сівілі таким чином перервала всю програшну серію Джерони. Джерони, справді там дуже таку солідну мала серію. П'ять побід подряд. Жерона здобував над Цивілі. Да навіть більше. Навіть шість побід подряд. Ось тому я справді, так, якщо проти останні сезони, Жерона проти Сивілі грає успішно. Дуже успішно. Друзі, якщо казати про нинішню ситуацію, після двох турів обидві команды зазнали двох поразок. Жерони дві поразки, у Сівілі дві поразки. Відповідно, команда зараз в зоні виліта. 18-та позиція у 20-та позиція у Жерони, два матча, 0 очок, Минус 2 разницы у Сівілі, минус 7 у Жироны, поки що на останній позиции за, за два тура, да? И поражение у Дентри Ведра и Валикана. Поразка 0-5 Ведвилья Реала. И все еще Жирона включается. Жирона э, потребует подсиления. И Жирона подписывает Владислава Аната с Киевского Динамо за 20 миллионов евро. Жирона выкладывает Киевскому Динамо за украинского нападающего. Я думаю, что Владислав мои подсилатый каталонскую Жерону. Прекрасный украинский нападающий. И между Владислава Владислав и Цыганков организует э, супер супердуэль. Подивимся, но Жероне нужно, на Дуже нужно подсиливание сейчас Жероне. И Жерона работает на трансферном рынке. И подписывает Владислава Ната. Прошу три украинца в Жероне. Виктор Цыганков та Владислав Ванат. О, да, Севилья. Если ты про Севилью, была у 1-2 от Хитафа, и поразка от Бильбао 2-3. Ну, на видмина від Севилья тут билась, и Севилья, в принципе, показала хороший футбол. Еще против Бильбао там, взагалі, був равный матч. Ой, с Хитафа, я вважаю, Севилья просто не пощастило. Севилья полностью доминировала во владении мечом 72% на, на мече Севилья. Вот Севильцам не повезло, откровенно говоря. да. Но Жирона, на жаль, по делу проиграла. Еще Вильяреау без шансов, еще Валикана без шансов. Жироне потребнячки. Жирона, команда, которая еще ну, совсем еще давно была третью в Ла-Лиге, в сезон 24-25. Мажи не вылетели, спасли, слава богу вот и Мичел-то тренер-то амбициозный. я думаю, что он хочет Жирона поднять снова в еврокубке. Севильцы Добр. Добр. э, добрая команда, да хотелось бы сказать. Севильцы также хотят повернуться в лигу чемпионов. Севилья команда с великой историей. команда потрясающая и бачьте Севилью на ныщих там местах, это еще на еще более, че, друзья я вам так відверто скажу. Команда Севилья, все на что моя бути, ну як как минимум в наикращую чистку уж точно входить. Испанского лиги я так тоже уважаю. Я так тоже уважаю, то мы сейчас поговорили, Севилья команда великолепная команда великолепная. А завтра я учу друзья, потрясающего футбола. Обе две команды два матча подряд програли. То есть это значит, про еще обам командам ну, очки нужны. Две поразки подряд. Это не катастрофа. Еще играть, играть. Но это тревожно. Особенно для Жироны. проиграть 0-5. И 1-3, и уже иметь по сумме минус 7, да, резные эти забыто пропущенные. Это, конечно, что Трешка-то и тревожит за каталонский клуб. Но в будь дикую падку. Жерона бачит и пицилы, тяго, Слава Ванат на, на подходе уже. Хервиго уже Фабрица Романа дал. если тут запытание уже теки часы, куда там Владислав подпишет контракт. Ой, и думаю, с чем можно такие спецсилы не будут. Ну, так уж продала Креча Вулверхемтон, защитника. да, ну, в будь-кую падку. Жерона, в будь-кую падку. Потребує підсилення. Хороший матч. До речі, ожерони. Да, ну, це зрозуміло, що останній матч в серпні, в вересні у Жирони буде сіль, Ліван та Більбао. Іспаніол. Ось такий ближайший календар. У Жирони, у Сівіллі буде дуже, дуже друзі. Непростий вересень місяць. Алавіс, Вільяреал, Валейкана. Ну, не простий соперники, скажімо так. Все было Вильяреал. Ну, в будь выпадку. Севилья, в принципе, по времени не подобает. То есть, если Севилья проиграла, то она проиграла прям, ну, десь им справді не пощастило. Потому что там в обоих матчах Севилья уж точно на поразку, я думаю, не награла. Ну, напевно, ну, как минимум на ничью. Ну, ну не на поразку. Жерон это проиграла по делу, а Жерони потребно реабилитироваться перед своими родными болельщиками. И тут Севилья. Прекрасный, я думаю, повод для того, чтобы это сделать. Ну, хорошего футбола, атака на атаку, и Жирона намагается играть в атакувальный футбол, во владение мячом. Да, это не та Жирона двухречной давнины, 23-24. Зараз Жерона трешки меньше м'ячем. ну, она намагается доминировать. Ну, бачите, важко. Дуже лидеров с команды ушло. Тут так еще Артем и еще Риктон назад ушел. Но приходят новые герои. И, может таким героем будет Владислав Анат. Завтра вообще еще Владислав вообще не играет, это очевидно. Только может подписать контракт, насколько я разумею. Можливо, да? Друзья, да? Владислава Анат мы уже побачим в Эресне. Здесь жиром. Завтра без Владислава, но зато с Виктором Цыганком-то с компанией. Я очень хорошо футбола, и да, я думаю, еще моменты будут возникать в обоих команды, и Жирона, и Севилья. Я думаю, что будет команда забить. И первая моя думка, обмен мячами. Обе команды обменяются голами. Севилья там забьет, Жирона забьет. На стадии Мансеви перед своими болельщиками, бульванниками, да? А обидвие команды, я думаю, забить. Друзья, другая моя думка. А кому веду и права я? Каталонский Жероне? Че Сивили? Друзья, веду перевагу Жероне. Знаете, друзья, у чем есть такое впечатление, что Жерона все-таки не по игре Сивили. Прошлый, знаете, исторический зараз так устанним часом складает, что Жерона... Но ведь Сивили, наверное, так изручно сопротивляет Жерона. Ну, шесть побед подряд было. Шесть проваг подряд Жерона сдобывал над Сивили. Исправно, Жерона-то умеет Сивили обигрывать. Жерона, как хлеб с маслом соответственно, впимала кураж с 19 -го года победа за но ну, и с 25-го 1-2 Сивиль эту серию прервала в переднем сезоне, но все одно. Жерона успешно, еще брат остальные руки играет против Севильи. Думаю, что Жерона не проиграет, в загле думаю, что какую-то ничью команду расписывает 1-1, пальчику, думаю, наберут. Мы не знаем, тут склоняюсь я к ничьим. Может, вот Жерона минимально и победит Севилью, там, 2-1. Ну, друзья, все-таки мы не сердце больше, а косничать, Я бачу цей матч, 1-1. В принципе, ничья. Ну, в принципе, по одному очку. Ну, я думаю, еще и на поганце будет для обоих команд. Вот. Поэтому обиды команды забиты, каталанская Жерона, как минимум, не проиграет. Основная моя думка. Сердечко что все-таки ничья. один 1, -1. Жероне Севилья добра. Прекрасные две команды. Хочете к им успеху побожаты. Потому что команды прекрасные. Исправде. Прекрасная. Хорошие команды. Да? Добрые. Друзья, вам добра. Так уж, да. Все таки вам доброты. Это самое главное. Бережите себя. Будьте счастливы. Всем пока.